Но что больше всего меня удивляет, это 25 киловатт в РИК, друзья. А это 100 гривен в год в РИК, друзья, энергопотребление. То есть получается, это смешно, да? А как они это рассчитали? А если каждый день стирать? Как они рассчитали, что 25, мне интересно. Ну, короче, как-то рассчитали. Можно у производителя спросить. 11 килограмм, полуавтомат, 8700. Сюда забрасываем. Тут отжимаем. Панелькой крутим. А ну-ка. Жужжит. Жужжит. Таймер жужжит, друзья. А, это таймер, да? Так, подождите, если это таймер. Это что такое? И это жужжит. А, это таймер на центрифугу. Ну да, действительно. Вот такой прекрасный звук. Плюс деликатный, нормальный излив воды. 3 программы, друзья. Максимальная комплектация за 8700, 11 килограмм, полуавтомат. She's the best in the city, slim waist, big